кадмий оранжевый и, по-моему, кадмий, да, кадмий красный темный. И сейчас смешаем, давайте смешаем, давайте смешаем мы с вами кадмий красный, да, немного. Выдавливаем по чуть-чуть, не нужно торопиться, торопиться некуда. Не нужно расходовать краску, которая высохнет, если вы выдавите слишком много. Далее возьмем немного совсем карминовой краски. Вот я смешиваю на такой баночке, вот такая баночка пол-литра. И я располагаю краски недалеко друг от друга. Кадмий оранжевый. Где-то у меня был кадмий оранжевый.